Строго запрещено купаться на море в шторм. Уважаемые гости, жители города Сочи, с хроническими заболеваниями, в состоянии опьянения в воду не входите. Внимательно смотрите за своими детьми и обращайте внимание на детей. Не отпускайте детей одних в воду. Строго запрещено купаться в состоянии алкогольного опьянения, а также раздевать детей на территории пляжа. За распитие спиртных напитков и поведение в неположенном месте взимается штраф.